Это самое главное. В зале находятся очень уважаемые мною люди, которых я пригласил. И сейчас здесь есть такая организация «Офицеры России». Я вот им посвящаю песню, которую сейчас я спою, военную песню. Ее я написал по просьбе моего друга. Мне везет, наверное, потому что я родился под счастливой звездой. Эти стихи написал и попросил меня написать музыку генерал-полковник Леонид Григорьевич Ивашов. Это генерал, это патриот России. Я очень уважаю и горжусь нашей дружбой. И посвящаю всем, и вам, в зале, кто находится вместе, Сергеем Ермоленко и всей компании, которая пришла. У нас даже есть генерал, но потом покажем, который находится в зале с Петровки. Итак, песня называется «Прохорова поле», стихи Леонида Ивашова, автор музыки перед вами. Сошлись на Прохоровском поле добро и зло, две силы духа и две воли. Металл ревет, не зная боли. Нам повезло, за нами правда и стихи, и с нами победы наши над богини, герои, чьи мы поныне, и враг полег. За нами правда и святые, и с нами победы наши над богини, герои, чьи мы и поныне, и враг полег. Прохорово поле, Прохорово поле. Той битве Курской мы сломили хребет войне. Не все до праздных дней дожили, но головы не зря сложили в тишине. В кровавой грани воссоздали победный храм. Бойцы много миру доказали и слово русское сказали: нет равных нам. Спасибо вам большое, сердечное. Это память о всех фронтовиках, о всех наших дедах, прадедах, матерях, кто нас спасли от коричневой чумы, которые сейчас им неспокойно в войне. Здесь находится мой большой родственник. Дядь Коль, сколько тебе лет сегодня? 80. У него сегодня день рождения. Николай Устинов, лауреат государственной премии, мой большой. Это просто мой родственник. Дядь Коль. Давай, сипочки. Поприветствуем, поприветствуем. Я рад, что ты пришел на концерт. Своей любимой дочери, моей сестрой Светой. Мы поговорим потом, ладно? Дайте микрофон. Дайте микрофон. Пять хризантем. Песни. Но и сегодня эту песню пела Мария Корнеа, она понравилась всем. Спасибо, дядя Коля. Николай, спасибо вам большое.
Ну что ж, а юбиляра сейчас поздравит маленькая девочка.